Всем привет! Вы на моем канале. Сегодня мы будем распаковывать и не обращать внимания на ссылки. Сегодня мы будем распаковывать вот такие вот два подарка. В следующей серии у нас будет плюс 2 подарка. Так, сегодня мы берем одну из первой части и одну из второй части. Давайте в самом конце там, или посередине. Давайте возьмем так. Так, все. Убираем. Вот эти две оставляем. И отсюда мы берем тоже одну из первой части. Ну, она сама могла позвонить, когда поедут. Так. Ну, поехали. Так. Да нет, имею в виду из Семипалатинска. И мы сейчас будем распаковывать. И первым мы будем распаковывать это Heroes. Вот на этой страничке. Если вы смотрели предыдущее видео, то вы видели, что тут еще ничего не было. Ну, мы начинаем. Распаковываем мы начнем с вот этого. Ну, короче, поехали. Сразу же редкая. Я в шоке. Она еще и приклеенная. Редкая приклеенная. Собирается, говорю, все с Любой сойтись, да, а сам все равно серит. Поэтому я не знаю, что будем делать. Если что, я буду вставлять звуки всякие, музыку и так далее, чтобы вы не слышали ничего. Лучше на задний план. Короче, я не могу ее распаковать. Сейчас я вернусь. Надо было раньше думать. Все, наконец-то я распаковала. Но ее надо отклеить. Вот. Вот такая вот у нас появилась. Ну, это редкая, самая редкая и милая. О, господи. Ну, вот. Все. Вот такая, кстати, была обложка, если кто не видел. Вот. Выкидываем. Берем часть первую. Угу. Какой-нибудь. Ну, как вы видите, да. Вот такая вот милашечка нам попалась. Да, я ее чуть не видела. И вот такая вот была первая часть. Выкидываем. Теперь у нас идут соцсети. Я их после немножечко приклею, потому что у меня клея нет сейчас. Закончился, пока не сделали. Идем дальше. Соцсети. Я взяла вот эти вот две соцсети. Мы откроем первую часть. У вас все нормально, все хорошо? Пойду я готовить крошку, пойду готовить тесточко там для творожок. Да вы издеваетесь. Ага, передам. Скажите, пожалуйста, вы издеваетесь все? Ты тоже всем привет. Пока-пока. Нам попался Viber. Ну, я думаю, многие знают это приложение, многие не знают. У нас тут номера нету. И открываем вторую часть. Я, если честно, даже не знаю, что там. Выбирала не я и моя сестра. Стоп, выбирала я. Блин! Все, я вижу что-то тоже. Попался Pinterest. Это там, где мы берем все идеи для всяких рисунков. Тоже номера нету. Идеально. В следующем видео у нас будет много новенького. Что же мне птинку сделать? Так, берем. И нам сегодня попались вот такой вот демон с красненьким. И такая фиолетовая девочка с фиолетовым вайбером. Совпадение? Не думаю. Кому понравилось это видео, всем пока. Нет.